Не, ничего с ним не будет. Не, он просто, короче, плавится и все, ничего с ним не происходит. Вот этот точно слетит. На, держи. А, на, держи. Кидай, Он не пустой. иди, давай. А что это было? Что это за баллон? Краска сжатый баллон. Сжатый баллон с воздухом. С краской. Сейчас он нагреется. Короче, их клавишник с этим... Идите посмотрите, хотите кто-нибудь посмотреть, что там будет? Вот и порядок повели. Молодец. Молодец. Ох, так горит. А что, охренели, что ли? Блин, круто было. Ну юно. Фу, блядь. Блин, было. Да. Любой, с тезика, красный, пустой, пропан там. Что, охренели, что ли? Вроде безопасно, нужно... Да сейчас пройти. МЧС еще кончит. В натуре сейчас кто-нибудь подъедет, блядь, скажет, в натуре, что вы тут жжете, блин, а? А мы тут жжем. А вот такой, да? Блин, вообще красиво, да? Красота такая, да? Разлетелись по всем сторонам угли там. Природа.